Всем привет, друзья! Вы на канале Контрольная рыбалка. Меня зовут Юлия. Если вы не со мной, то обязательно подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии и следите за обновлениями. Друзья, во-первых, я бы хотела вас всех еще раз поздравить с прошедшим Новым годом. И сегодня очередной замечательный зимний день. Мне не сидится на месте. Мне не интересно проводить выходные дома. Мне реально становится плохо от того, что я лежу или постоянно смотрю телевизор. Поэтому я приняла решение отправиться на природу, на рыбалку с ночевкой в этот зимний день, провести ночь в палатке. Буду вам все показывать. Я надеюсь, что вам будет атмосферно и интересно. На сегодня это моя поляна. Здесь я проведу практически 24 часа, поставлю палатку. У меня будет костер, вот вся площадь, которую удастся занять. И она вся окружена нереально большим, густым и диким лесом. И мне кажется, что будет как-то не очень так прикольно. Будет почему-то, мне кажется, очень страшно. Ну, посмотрим. Машинка моя недалеко сегодня. Смотрите, я ее поставила. Вот место, где буду ночевать. Но все в пределах норм допустимого. Закидушки, леска, теплообменник. Кстати, баллон сейчас отнесем туда. Должно еще хватить. На 3 рыбалки хватило. Для теплообменника также, видите, нужны вот эти трубы все. Теплообменник — это вот такая вот металлическая штука, которая нагревается при использовании газовой плиты. И впоследствии вентилятор, вот тут вот, который расположен сзади, он работает на аккумуляторе, который тоже отдельно надо покупать и брать с собой. Этот вентилятор, он распределяет теплый воздух по всей палатке. Смотрите, ставится доска, сверху на нее устанавливается теплообменник. Здесь у меня газовая плита. Газовая плита сейчас будет соединена с газовым баллоном большим. Большого газового баллона хватает на много суток. Вот. Большие баллоны медленнее замерзают, поэтому все используют именно их. Это газовый баллон. Сюда сейчас я присоединю вот этот шланг, который соединю с газовой плитой. Ну и, естественно, мне понадобится вот такая вот труба. Сейчас все сделаем и сразу включаю отопление, чтобы было тепло в палаточке. Такая у меня большая палатка. Называется Mitec Cube Lux 3. В палатке 2 слоя. Один внутренний, вот здесь вот тент. И второй внешний, который защищает от дождя. Пол у меня с лунками. Ну, один раз на зимней рыбалке я была с этой палаткой. Получается, что эту палатку в основном я использую не по прямому назначению, но лучше пусть так. Любые вещи должны работать, правильно, а не лежать. Вот, все рядышком. Все рядышком. И вот сзади, видите, лес. Лесная чаща. Так, пару бутылочек воды. Обязательно всегда беру воду с собой.
В общем, я уже все практически установила. Палатка стоит, раскладушка стоит, кресло есть, теплообменник уже работает. Вот здесь вот на всякий случай для собаки и для ног, для моих, чтобы я могла ступать не на холодный пол, лежит теплоизоляционный материал. Все внутри палатки, все готово. Сегодня достаточно быстро совсем управилась, это здорово. Сейчас вот для того, чтобы было мягенько и тепленько попе сидеть, всегда укладываю спальник. Так, ребят, обычная у меня здесь сумка, это не термосумка. В термосумке я скоропортящиеся продукты вожу. Здесь у меня лежит кофе, видите, маслечко, картошечка, которую мы с вами сегодня будем жарить. Ну, я хочу пить кофеёса, поэтому давайте я возьму кофеёс, ложечку и найдем мою кофеварку. Так вот сюда закидывается кофе. Столько будет достаточно. Он очень крепкий получается. Очень. Вот так вот у меня тут заливается это все дело. Вот. Все. Охренеть. Извините, пожалуйста. Что-то как-то до хрена. Все, ребят, кофе уже готов. Оп. Ой, сейчас покажу вам. Оп. Красота. И... Ну, давайте с вами вот так вот выйдем и посмотрим, какая у нас здесь красота. Так, Собакиному, куда пошел? Я надеюсь, ты не дурачок? Нельзя, не вздумай. Собаке все интересно, проверяют. На самом деле я раньше как-то больше боялась за то, что он дурачок и может куда-то спрыгнуть. Но он какой-то оказался очень даже не глупее любого человека. Единственное, что я переживаю, чтобы не было клещей. Бровекту с собой взяла, но не хочу давать, потому что хочу, чтобы был небольшой передых печени у собаки, потому что она очень влияет на печень. Смотрите, вот здесь вот недавно был бобер. Причем прямо наверху, смотрите. Сколько до низа. Вот что он сюда лазит, а? Короче, бобер пипец. Свирепствует, здесь лютует, вон. Зато можно щепу эту собрать и потом с этой щепы попробовать распалить костер. Вон видно, вот тут вот у него вот такой вот съезд. Он скатывается сюда. Опа. Оп, ребят.
Подготовила я себе уже вот такие вот палки, они достаточно длинные. Почему? Потому что нужно нормально натягивать леску. Мне нужно, чтобы было видно колокольчик. На каждую закидушку мне нужна одна вот такая вот палка большая и одна вот такая вот маленькая. У меня все готово, 10 штук, поэтому наживляемся и наконец-таки закидываемся. Так, у меня здесь куча червя, а здесь мои закидушки. Сегодня я приехала на реку, поэтому я собираюсь, возможно, я не знаю, кто может клюнуть, но, может быть, клюнет какой-нибудь ясь, потому что у меня на закидушке клевали ези. Может быть, большая плотва, может быть, лещ, может быть, бобер, может быть, еще кто-то, может быть, водолаз. Я не знаю, кто может клюнуть, посмотрим. В общем, это мотовила, на него намотана леска 0,4, стопор, груз, стопор, отвод на поводок и поводок с огромным крючком. Ставлю сюда я червя, потом будем ставить рыбу, либо живца. Посмотрим. 5 штук я уже зарядила, идем забрасываться. Так и живем, так и живем. Рамса, пошли с тобой забрасываться. Мы собираемся с тобой сегодня рыбу ловить. Шо? Начинаем нашу рыбалку. Рыбалочка, махнелочка. Да, друг. Иду. С одной стороны уже выставила, вот у меня еще одна. Сверху наблюдаю, чтобы не забрасывать прям в коряге. Потому что если бросить в коряге, то что робишь? Потом я уже оттуда точно не достану из коряг. Тут у меня уже, ребят, небольшая заготовочка на ночь, дровишки, вот, чтобы все время был кастрик. Хочу, ребят, спуститься, руки промыть от грязи по всей. Короче, сегодня мы будем снова жарить картошку, но немножко по-другому. Сегодня я приняла решение ее жарить не только с луком, но и с грибами, с шампиньонами. Шампиньоны — это грибы, которые даже не нужно варить. Поэтому сейчас я начищаю вот лучок. Следующее, что я делаю, это начищаю картошку. Чтобы не стреляла, я вот сейчас сразу хоп-хоп-хоп-хоп на сковородочку. Отправляем на сковородочку, все это дело жарится.
Так. Давайте уже сюда тогда отправлять наши грибочки. Сейчас я уже посолила грибочки. Из них, видите, стало много влаги выходить. Я ее буду потихонечку не ждать, пока она сама испарится, а буду сливать по мере необходимости. Смотрите, как хорошо обжарились уже грибочки. Сейчас мы будем их уже доставать и ложить сюда картошку. А уже по окончанию, как я обжарю картошку, как сделается картошка, картошку смешаю вместе с грибами. Так. Оп. Скоро картошечка будет готова. И останется только самое интересное блюдо сегодняшнего дня. Какая-то сегодня жидкость для розжига не захотела меня убивать. Даже как-то странно. Что-то сверкает. Так интересно. Так, у меня, ребят, пока время чаепития, пока попью. Сейчас картошечка дойдет. И смешаю ее с грибами. Можно уже готовить главное блюдо начинать. У меня тут термометр стоит, который показывает температуру снаружи, и внутри стоит тот, который показывает и снаружи, и внутри. Короче, сейчас на улице минус 0,6 градуса. Вот так. В палатке у меня где-то градусов 15-16. Больше я не грею, потому что я в шматье, и мне больше не надо. Итак, позвольте представить главное блюдо сегодняшнего вечера. И это... хыбыдыщ, рыба. Ну что, думаете, будет клевать или нет? Вот будем сейчас опровергать, либо подтверждать миф. И рыбу мы будем жарить не просто на решетке, а запекать ее в фольге. Все сразу в мусор. По-человечески. Культурите называется это. Хоп. Все. Оп. Закрыли, чтобы ничего не вываливалось. Отлично. Так. Оберну в несколько слоев, чтобы весь сок остался внутри. Все, завернула вот я рыбу и, как и говорила, в картошку добавляю грибы и снова ставлю на плиту, чтобы она была теплая вместе с грибочками, подогревалась, и к моменту приготовления рыбы я могла ее сразу начать кушать. Я никогда так не делала. Я даже не знаю, что получится на самом деле. Я надеюсь, что получится вкусно. Вот так вот вложу рыбу. Вот так. Закрываю нашу решеточку. Вот так вот. Вот так. И засекаю 13-15 минут. Я надеюсь, что мы сейчас своей семгой не убьем рыбалку. Говорят, что если кушать рыбу перед рыбалкой или кушать ее там на рыбалке, то клевать 100% не будет. Посмотрим, вообще клюнет хоть что-нибудь сегодня или нет. Вообще сейчас зима, и будет удивительно, если что-то вообще клюнет. Мы приехали с вами за атмосферой, поэтому как-то так.
Так, опа. Оп. Первая пошла. Оп, вторая пошла. Очень горячая фольга. Будем сейчас потихоньку разворачивать рыбу. Опа. Запах чувствую хороший. Вроде бы готова должна быть. Судя по запаху, все должно быть готово. Сейчас мы к этому всему делу наложим картофанчика, перчики, помидорчики. Вот такая вот у меня вкуснятина получилась. Сейчас я попробую рыбу. Рыба приготовилась. Получилось нормальная. Не высохла до конца. Но в следующий раз я бы, наверное, держала бы немножко меньше. Посмотрела время приготовления не на костре, а в духовке. Там было написано одно. Вот, думаю, что на мангале время приготовления намного меньше. Обожаю, когда хрустит. Очень вкусно. Такая вот рыбка получилась. Супер. Такая вот жидкость для розжига нынче стала, видите? Нифига не горит. Так, вот здесь колокольчик что-то опустила. Ничего абсолютно я не чувствую. Но что-то отпустила. Ребят, вообще, короче, просто на противоположном берегу, там, с той стороны, стали светить глаза. Я думала, может, бобер. Нет, не бобер, потому что стал за нами светить и идти, пока я не стала громко-громко кричать. Типа, так страшно. Блин, следил как будто за нами, вы понимаете? Стрёмно, ребят. Ребят, я возвращаюсь в лагерь. И у меня в лагере, несмотря на то, что я ночью сижу в палатке, вот в этой вот своей, да, у меня все равно горит обязательно костер. Почему? Потому что очень много диких животных, и я боюсь, что они могут прийти к нам. Поэтому обязательно сейчас вот подсушиваю всякие вот эти вот деревяшки свои. Поближе ставлю сейчас. Вот, чтобы они просыхали, и потом их тоже полить. А еще, чтобы обозначить свою поляну, у меня есть вот такой вот фонарь. Уже одна свеча сгорела. Наверное, часа на 2, может, ее на 1,5 хватило. Такая вот свечечка маленькая. Я сюда вставляю вот так вот. Так, мы ее отогнем. Так, и сейчас. Кстати, ребят, пошел снег. Представляете? Рыба не клюет, зато идет снег. Это ж круто. Поедем с вами потом на лед. А сейчас мы просто с вами кайфуем на ночной рыбалке. Точнее, даже мы с вами ночуем в лесу, в палатке зимой. Вот такая красота у меня здесь. Чтобы не попадал ветер. Так вот я закрываю. Вот так. И вот так могу выключить.
Стену, видите, как светит. Мои новогодние ляльки здесь так вот висят. Красиво, правда, ребят? Ребята, есть рыба, подождите, какая-то, ребятки. Есть, ребята. Есть. О, не знаете, кто? Налимяо. Меленький, смотрите, какой красавец. Налимяушка. Ребят, смотрите, какого он здесь нереально красивого цвета. Смотрите, какой красавец. Вот. Не будем его долго мучить. Сейчас освободим. Он не так глубоко заглотил червя, тем более у меня очень большие крючки. Поэтому сейчас я его освобожу и сразу отпущу. Смотрите, какой красавец, длинненький. Можете вот так хоп, посмотреть на него, какой он красивый. И мы его, конечно же, отпускаем. Давайте, народ. Так вот. Посмотрим, как он плывет. Оп. Поплыл, красава. О, Господи, а что это он сделал? Вон он поплыл. Оп, закипел, ребят. Наливаем наш вкусный кофе. Друзья, вот такая вот интересная зимняя ночь на реке в палатке с рыбалкой у меня получилась. Если вам нравятся такие видео, либо другие видео, которые есть на моем канале, то не забывайте на него подписываться. Обязательно ставьте лайки, кто хочет ставить дизлайки, оставляйте комментарии и следите за обновлениями. Чтобы следить за обновлениями, жмите на колокольчик, который находится под этим видео, либо под другим видео на канале, под любым абсолютно. Всем ни хвоста, ни чешуи. Пока!